Привет, друзья! Сегодня Германия проснулась в напряженной атмосфере. Выборы в Северном Рейне-Вестфалии начались со сбоев, и это сразу вызвало вопросы у избирателей. Параллельно канцлер Фридрих Мерц предупреждает, мир входит в новую эпоху противостояния, где уже не все зависит от Соединенных Штатов Америки. Тем временем Трамп вносит неожиданные перемены в свою администрацию, а немецкий экспорт рушится под новыми пошлинами. К этому добавляются дипломатические амбиции Анналены Бербак, спорное будущее Роснефть Германии и тревожные новости для концерна Mercedes. Все эти истории складываются в одну общую картину, которая показывает, куда движется Германия и ее партнеры. Оставайтесь до конца выпуска и обязательно подпишитесь, чтобы не пропускать самые последние и важные события дня. Итак, в земле Северной Рейн-Вестфалия в Германии на муниципальных выборах произошел сбой. Несколько избирательных участков открылись с опозданием, что вызвало сомнения в организации процесса. Сообщается, что участники должны были начать работу в 8:00, но 4 участка в городе Дортмунд открылись с задержкой до 1,5 часов. В одном из случаев в районе Люгенторн выявлено, что дверной замок помещения, где павильон для голосования, был поврежден или изменен. Потребовался вызов профессионального мастера-слесаря, чтобы открыть дверь. Это помещение находится в жилом доме для пожилых людей. В городе Хёрн также сообщают, что один участок, мобильный перед детским садом, начал работу чуть позже обычного. Власти утверждают, что никаких серьезных последствий для избирателей это не имело. А дальше еще интереснее. Канцлер Германии Фридрих Мерц заявил, что мир входит в эпоху новых глобальных противоречий между демократическими странами и тем, что он назвал осью автократов. Поводом для такого заявления стала усиливающаяся внешняя агрессия Китая и России и неустойчивое отношение с Соединенными Штатами Америки. Мерц подчеркнул, что либеральный мировой порядок оказывается под давлением не только извне, но и внутри западных демократий. Ситуация требует, по его мнению, создания новой архитектуры безопасности для Германии и Европейского Союза, которая была бы стабильной на десятилетия вперед. Он призвал к более прагматичной внешней безопасной политике, ориентированной на интересы Германии и Европы, в том числе к диверсификации поставочных путей, укреплению торговых цепочек и снижению зависимости от нестабильных партнеров. Канцлер отметил, что отношения с Соединенными Штатами Америки остаются важными, но уже не могут считаться автоматически надежными. Европа должна рассчитывать на себя. И это еще не все. Президент Соединенных Штатов Дональд Трамп подписал указ, который переименовывает свое Министерство обороны в Министерство военных дел. Новое название вступило в употребление сразу, его уже начали использовать на веб-сайтах, в социальных сетях, на зданиях ведомства. Министр обороны Пит Хексет, кстати, теперь именуется военным министром. По словам Трампа, нынешнее название Министерства обороны было слишком мягким и просекающим в тенденции. Он хочет подчеркнуть новый жесткий курс своей администрации и показать миру, США готовы защищать свои интересы и действовать решительно. Критики говорят, что смена названия не просто символ, она может повлиять на внутреннюю политику, усилив риторику и рост жестких деклараций. Особенно тревожно воспринимается смена в сочетании с тем, как администрация Дональда Трампа заявляет о возможном вмешательстве в города, где, по его мнению, есть проблемы с преступностью и иммиграцией. Также министерство уже начало перевооружать язык и риторику. Чиновников заставляют использовать формулировку вроде «военный министр», «военное министерство», а не «министерство обороны». Трамп говорит, что хочет вернуть дух воина в армию и подчеркивает, что новый курс направлен на твердую защиту нации снаружи и внутри. Остается один вопрос. Насколько юридически устойчив будет этот переезд? Официальное название Министерства войны может быть изменено окончательно только через Конгресс, Сенат или Палату представителей, поскольку законодательная база закрепляет функции и полномочия ведомства. Пока же новый термин действует как второе имя ведомства. И еще одна важная новость о жизни в Германии и растущей обеспокоенности. В Германии значительно сократились экспортные поставки товаров, особенно в те же Соединенные Штаты Америки. В июле экспорт в США упал на 11,1 миллиарда евро, это на 7,9% меньше, чем в июне, и на 14,1% меньше, чем в тот же месяц годом ранее. Это самый низкий показатель экспорта в Соединенные Штаты Америки с декабря 2021 года. Причина – те же новые пошлины, которые вступили в силу в последние месяцы. С августа большинство европейских экспортов в Соединенные Штаты Америки облагаются пошлиной, внимание, в 15%, что сделало немецкие товары еще дороже и менее, соответственно, конкурентоспособными на американском рынке. Не только экспорт в Соединенные Штаты Америки падает, торговля с Китаем тоже сокращается.
Объем экспорта в Китай снизился на 7,3% по сравнению с предыдущим месяцем. Определенную поддержку дает торговля внутри Европейского Союза. Экспорт здесь вырос на 2,5% и составил 74,8 миллиарда евро. В целом, за июль экспорт из Германии достиг суммы около 130,2 миллиарда евро. Это чуть ниже, чем в июне. Импорт товаров в страну составил 115,4 миллиарда, тоже почти без изменений по сравнению с предыдущим месяцем. Экономисты отмечают, падение экспорта в Соединенные Штаты Америки – это важный сигнал. Это может означать, что предприятия Германии должны корректировать стратегии, искать новые рынки и адаптироваться к более высоким торговым барьерам. Германия уже ощущает, что от старых вот этих опор торговли, только североамериканских направлений, надо отказываться или диверсифицировать. И еще интересная новость Европейского Союза. Анна-Лена Бербок торжественно вступила в должность президента Генассамблеи Организации Объединенных Наций. Ее срок начался, напомню, 9 сентября. Это важный год для Германии. В МИДе надеются, что новая роль поможет стране получить непостоянное место в Совете Безопасности ООН на 2027-2028 годы. Но ее кандидатура вызывает споры. Изначально на эту должность была выдвинута опытная карьерная дипломатка Хельга Шмидт, которая уже провела переговоры примерно со 100 странами. Позже Шмидт уступила место Бербок в решении правительства, и многие в дипломатических кругах и СМИ восприняли это как неожиданную смену, критикуя Бербок за то, что она срезала путь у кандидата-дипломата. Критики, среди которых бывший председатель Мюнхенской конференции по безопасности и экс-посол ООН Кристофер Хойсхен, называют такие шаги неуместными. Он отметил, что замена Шмидт на Бербок – это аргумент, который может выделяться плохо для немецкой дипломатии. Тем не менее, в МИДе считают, что у Бербок есть сильные стороны, она уже известна на международной арене, имеет опыт как министра иностранных дел и может использовать свое новое положение для активного сетования, назовем это так, и продвижения интересов Германии. Роль президента Генассамблеи ООН, напомню, репрезентативная, решение не обязательно юридически, но имеет символическую силу. Бербок будет председательствовать ровно 1 год без возможности переизбрания. А дальше новости об энергетической безопасности Германии, связанные с этим вызовом. Власти Германии решили продлить до марта, внимание, 2026 года временное управление над дочерними компаниями Роснефть Германия. Эти фирмы владеют долями в 3 крупных нефтеперерабатывающих заводах страны. Решение приняло Федеральное министерство экономики. По закону о безопасности энергоснабжения государство может брать под контроль компании, если есть угроза перебоев с топливом. Роснефть Германия перерабатывает, внимание, около 12% всей нефти страны, и завод в Швеции обеспечивает бензином, дизелем и керосином Берлин и Бранденбург. Власти подчеркивают, что контроль нужен, чтобы гарантировать бесперебойные поставки и стабильную работу завода. Компания Роснефть заявила, что рассматривает продажу своей доли, чтобы привлечь инвесторов и сохранить долгосрочную устойчивость предприятий. И еще автомобильные новости. Германия и особенно Мерседес сейчас критикуют за стратегию, выбранную Ола Кёллениусом. Руководство компании делало ставку на премиальные автомобили AMG, Maybach и на люксовый сегмент, рассчитывая, что покупателей будет все больше. Но ожидания не сбылись, маржа, то есть прибыльность этих моделей резко упала. С электромобилями ситуация тоже не блестящая. Модели EQS и EQE, которые должны были стать флагманами в Китае и некоторых других рынках, продаются очень скромно, далеко не так, как планировалось. Mercedes пытался компенсировать слабый спрос за счет локации производства. Например, часть компонентов теперь производится прямо в Китае, чтобы уменьшить расходы на логистику и импорт. Кёллениус понимает, растущая конкуренция, изменение требований клиентов, все это требует изменений. Компания начала корректировать дизайн, хочет сблизить люксовые и обычные модели, сделать марку более доступной без потери премиальности. Подводя итог, ошибки возникли из-за того, что Mercedes слишком долго полагался на то, что премиум-сегмент будет расти быстро, не учел, как сильно изменяются условия рынка. Сейчас задача перестроиться, быстрее реагировать, адаптировать сегмент, усилить эффективность, иначе можно остаться позади. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.